Так, отец Михаил, давайте знакомиться. Меня зовут Сергей Шалимов, я из Воронежа. Вот, и хотелось бы у вас спросить, узнать об отце Ионикии, собственно говоря, из-за чего сыр-бор пошел, можете сказать в двух словах? Что это за такая напасть? То есть 42 года человек служил, вопросов никогда не задавали, никто не спрашивал, да, никто не интересовался, там, что он, кто он, чего он там, правильно ведет службу, неправильно ведет службу. И вдруг вот через 42 года такие вот проблемы какие-то начались. Вам глубоко рассказать или только внешнюю сторону? Ну, чтобы это было понятным языком сказано людям, потому что многие люди невоцерквленные и смотрят эти каналы телевизионные и принимают неверные решения, собственно говоря. Ну, смотрите, все-таки надо чуть-чуть издалека. Принято решение 2 года назад в Америке, что православие нужно уничтожить. 2 года назад они объявили, что $700 миллионов выделяют на эту тему. То есть должны появиться... Что-то поздновато они приняли 2 года назад. Я думал, раньше они раньше думали, что можно чуть-чуть другим путем. Можно подкупить правительство, можно подкупить казаков, вот, ряженых всяких наделать, да, и так далее. Ну, процесс-то шел достаточно длинный. И мы знаем, что он тяжело шел и для многих губительно. Вот. Но если рушить церковь, то с чего и начинать это разрушение? С фундамента, со столбов, как говорится, подрубил и все начнется. Сверху попытка разрушить церковь, она, ну, и так все уже там достаточно понятно, и там уже, в общем-то, то, что нужно, то и делается. А снизу вот это народное вот православие, вот эти старцы, вот они держатся чуть-чуть другого, не того, что вверху. И поэтому, что, их и начали. Их начали не сегодня. Отец Ионикий, мы видим, не первый. Если уже в его деятельность углубляться, в его службу, то, в общем-то, его всю жизнь, вот что я знаю его с 93-го года, мы дружим. Все эти годы пытались как-либо вот как-то напасть. Вот. И обвиняли его во всем, и время от времени комиссии какие-то присылали. В прошлом году была комиссия 50 человек, автобус наехал, они тут все служили, все слушали, все это. Лично я знаю вот эти проблемы для себя, чтобы понять, что у него происходит. С ним сам неоднократно служил, сам на этих отчитках был. Я сверялся у отца Наума, а то ли делает отец Ионикий. Вот он, я говорю, вот он читает. Что он читает? Да он читает обычные молитвы от Петра Могилы, от избавления от бесов. Они, в общем-то, в любом служебнике есть у священника. Вот. Те же самые молитвы читал в лавре. Упало. Вот. Поэтому приезжали, ну, вроде как-то им не нравится, что он привлекает. Вроде отвлекает население, большое количество, оно могло распределиться где-то, там оставить эти деньги и все такое. Но терпимо было. А здесь случилось то, что случилось в Среднеуральском монастыре. Вот. И, естественно, прошла бумага по всем епархиям, определите, где еще горячие точки. Нет ли у нас. И наши воспользовались, а что, хорошо, под это можно все подтянуть. Операция началась в июне. Вон мне скинули материалы. В июне уже там на женском форуме искали, нет ли кого, кто отрицательно относится к Ионикии. И не, ну найти-то всегда можно. Мы готовим сдачу, конечно, а как не найти? У нас в больнице 50% недовольных, а тут что, как могут быть 100% у человека, который только молитвы и разговоры. Вот, поэтому все, что с ним происходит, это закономерная, но не церковная борьба. Она идет с других краев и таким образом подрывает православие. А в православии просто нашли слабые точки, точнее не нашли, они уже были давным-давно туда внедрены, эти слабые точки.
если начать рассказывать, кто такой епископ, какое, значит, тут управление, кто такой митрополит Ивановский, то, в принципе, все становится понятно, что... А вот такой вопрос. Секретарь Епифанов, по-моему, да? Да, Вот, Епифанов. Епифанов. Он, собственно говоря, больше всех там выступает на телевидении, обличает батюшку. Он вообще-то сам кто? Он такой безгрешный человек, что он обличает? Не, ну он не то, что не безгрешный, он вообще, на мой взгляд, уже давно не священник, потому что когда он пришел в церковь, он был женат на девушке 16-летней, которую пришлось взять замуж. Вот, с ней прожил, нажил детей каких-то, а в какой-то момент, уже будучи священником и так далее, он ее оставил и стал жить с другой, потом она переехала, то есть он вообще двоеженец, вот, и поэтому как священником его нет. Но в момент разгона, ну вот когда у нас епархия здесь была и приехал новый митрополит, и некий такой разгон был, он сначала выехал из епархии, а потом опять въехал, и в принципе он живет как подчиненное лицо, используя свой талант, а талант у него маленечко слова, маленечко вот так прикидывает этим зайчиком, который ласково что-то говорит, и все это. Он использует так, как нужно сверху. Вот. Хотя интересный момент, вот если вы видели интервью, не интервью, а разговор вот этого Павла Сажина, одного из приближенных епархии Кинешемской, он рассказывает, как Ефанова посылали в Москву на этот канал, и там ему... На Спас на это? Да, якобы ты ничего лишнего не говори. И ты, пожалуйста, значит, вот, ну, вот Сажин об этом говорит. А он, говорит, совсем другое стал говорить. Он, говорит, играет в какую-то другую игру. Но другая игра у него не от епархии, а чуть-чуть от митрополии. У него там, я думаю, есть куратор, который знает, как это. Поэтому сам он по себе ничего из себя не представляет, ни как священник, ни как это. Ну, то есть, чтобы понятно было, есть приказы. генеральная линия, да, по уничтожению той деятельности, которая за 42 года Яниким была сделана, а это человек, который, собственно говоря, выполняет чью-то волю. Да, да. Так. Потому что я почему спросил, потому что когда я сюда ехал, там у меня на страничке один из наших священников выложил, значит, ну, у меня 6 вот фильмов последние были сделаны, где люди, которые ездят там 15-20 лет к Ионикию, да, и они начинают рассказывать, почему они едут туда, вот свои ощущения рассказывают, чем Ионикий помог им. И когда эти все 6 фильмов выложены были, то у меня на страничке вдруг появляется от нашей епархии, значит, ссылочка. А вот вы посмотрите, там вот есть специалист, а вот есть уполномоченное лицо официальное, которое вот вам разжует, что такое Ионикий. Вот. И там смотрю, кто же это лицо? Епифанов. То есть это уполномоченное лицо от церкви, ну, официально призван да, ну, уличить, да. И не, естественно, мы с вами можем как хочешь рассуждать и говорить о том, что это, но официально он действительно секретарь епархии, официально он представляет и обязан разжевывать. То есть то, что я говорю, это неофициальное мое мнение. Ну, это понятно, что да. это он такой, и он не имеет этого права. А так он имеет, да. А кто еще будет разжевывать? Другое дело, что своим ли он умом живет и свои ли слова говорит, и кто за ним стоит, вот это очень интересный момент. Я так понимаю, что это не тот авторитет для людей обычных, которые двоеженец или двоеженец или двоеженец, как правильно назвать. Вот. Не этому человеку учить народ православию, да, канонам православия, чистоте, там, поведению. Я правильно понимаю? Правильно, но есть некоторые качества наши слабые человеческие, которые умеют влиять на народ. С одной стороны, кто-то грубо с ним разговаривает, и народ его... А кто-то вот таким зайчиком прикинется, да, и тоже его начинает слушать. Понятно, где-то что-то не досказали, кто-то слушает, где-то промолчали. Да, кто-то кому-то использует. Как на канале это получилось. Это вообще поразительно, что они
сидели и говорили на канале, но это за одну фразу цепляют, другую присоединяют, все у них уже решено. Я ролик выпускал, если их послушать, то там надо уже 10 уголовных дел против них заводить, потому что они открывают тайну следствия там, и все остальное. Плюс накидывают таких преступлений, там вот эта девушка сидит и говорит, там один человек пропал, и появилась новая могилка. А, вот связь, да? Да. Где связь? Да. Я вот сижу говорю, вот сидит сейчас следователь, смотрит, например, вот так, наверное, вот так схватился. Боже мой, это ж надо по заявлению сейчас выкапывать все новые могилки, Да, и да, определять, кто да, там кто лежит. там, да. Вот. Какая это. То есть они сидят вообще, мелют, вообще не соображая, там что и каким образом. В свинарнике она работала, она считает это рабский труд, она там, значит, не знает, куда это мясо, свиней куда-то увозят, забивают, выращенное мясо, куда идет, я не понимаю. Ну тебе какая разница, собственно говоря, куда это все идет? Вот сколько людей вот было, вот интервью давали мне, вот, я им всем задавал вопрос. Вас там кто-то что-то заставлял работать? Нет, мы с удовольствием сами, мы сами напрашивались, мы с удовольствием шли на кухню, потому что нужно народ кормить. Мы шли в свинарник, потому что нужно убирать, готовить. А кто? Яр, а может быть с вас там деньги брали за то, что вы ходили на обед, на завтрак? Нет, с нас никто не брал деньги. То есть простые люди, они простым нормальным языком рассказывают. Ну, у меня А таких жизнь? тоже 20 интервью выложено, можно еще больше выложить, и сколько звонков было. И, честно говоря, я для себя это снимал, потому что какой-то момент, вот 10 лет, я здесь за эти 10 лет, за последние 2 или 3 раза был у батюшки, не помню сколько, нет, побольше, ну, 4 или 5. Вот. И в глубину не заходил, не углублялся, не видел этой деятельности. Мне самому было интересно. А вдруг я что-то пропустил? Вдруг вот я знал его, значит, 20 лет одного. Мы там, Да, реабилитацией занимались. Я всех наркоманов к нему возил. Кого-то он оставлял, пусть он поживет, значит, потом вернется. У меня даже такие были случаи, что мы здесь занимались реабилитацией наркоманов. И я для себя, вот, а вдруг что-то, вот, потому что когда ты уж стоишь на правде, то ты должен знать, есть это правда или нет. Ну, И беспристрастно я ничего не подойти, нашел. да. Я не смог найти. Те некоторые какие-то вот, да, я вот интеллигент, меня на свинарник, ну так это твоя, там кто? Кнутом кто-то гонит или каким-то образом. Не хочешь, не ходи, скажи, да не, батюшка, я поеду обратно. Да, Да, и ну всё. это У наговоры меня какие. как-то несколько лет назад один приехал большой такой руководитель, правда, оделся так скромненько. И вот его батюшка оставил и положил в храме на полу. И В вот, старом? да, в старом. Вот. А у него хоромы, дом раза в 2 больше, чем у батюшки вот сейчас стоит. Ну, такой я. И вот он через неделю приезжает и говорит, да, я, конечно, все бока обломал, но лучше, чем там, я никогда в жизни не спал. Ну, такой у него интересный был вояж. Вот, поэтому у меня-то к чему хочешь можно придраться. Мы любую возьмем, да, отрасль любой, значит, деятельности, и к любому можно придраться. Ну, то есть, что можно, вот загибаем пальцы. Во-первых, силы никого там не удерживают. Раз. Конечно. Заставлять силой кого-то работать не заставляют. Не Хочешь заставляют. работай, хочешь не работай. Денег там не берут даже за то, что ты там пришел на завтрак, на обед или на ужин. Да? Как говорят, квартиры продают, деньги вытрясают, заставляют деньги. Никто такого я не слышу, чтобы говорили. Ну, Самый такой вот последний вопрос, который, ну, как бы остается, да, вот секта. Ну какая секта? Ну, расскажите нам, что такое секта и есть ли это секта в Чихачах? Ну, рассказать, что такое секта, вам не расскажет никто, потому что твердого утверждения, что такое секта канонического,
Нет вообще. Это вы можете спросить у главного нашего сектоведа Дворкина. А кто он? А, Дворкин. Он утверждает, Ну, что он утверждает, понятие да, секта да. не существует в каноническом понятии. Ага. Поэтому секта сейчас у нас, Но на него ссылаются, на Дворкина. ну, ссылаться можно, но у него вон сайт есть, где описано, что вот определить, что такое секта, невозможно, потому что есть граница, где она секта вроде, но в какой-то момент она уже новая церковь. И вот определить, где она секта, где новая церковь, это невозможно. Вот. Нету такого вот перехода. То есть, как ты определишь, где твое тело, где душа? Так и здесь. Поэтому секта сейчас это ругательское слово, чтобы кого-то унизить. Это можно Унизить, обидеть. да, опустить. унизить, обидеть это. Вот. Но у секты все-таки есть несколько признаков существования, которые, во-первых, отличаются от канонического учения церкви, в которой она начинает определяться, замкнутостью распространения, то есть должен быть вот некий круг распространяющий. Замкнутый круг людей. Да, который вот, ну, он может быть очень обширный. То Ну, те же мы не говорим какой, секты, но главное, да, что он замкнут. но он замкнут, они вот так друг на друге как-то замкнуты. И определенные изменения поведения членов этой организации отличное от канонического поведения. Ну, например, секта скопцов резала себе уды нижние. По канонам не полагается, но они вот начали это. Так вот, условий для изменений в этой обители, я ее называю обитель, потому что все-таки я сам видел, как в 2005 году сдавали документы на то, чтобы оформить ее как монастырь с определенными этими, а все вот у людей в сознании начинается монастырь не тогда, когда бумажка появилась, Ну, а естественно, тогда, когда он конечно. начался. То есть Сергий Родонежский как монастырь, его монастырь через 300 лет был официально. У Тихона Луховского его монастырь через 200 лет стал считаться монастырем. Когда здесь будет считаться лето, это уже другое дело. Да, Так другой вот, у вопрос. этой обители с такой формой проживания секты не может быть. Потому что все приезжают практически одноразово. И даже если они приезжают и живут там неделю или две, они не воспринимают другого какого-то отличного от канонического образа жизни. Поэтому они легко приезжают домой и начинают ходить дома в храмы, они более углубленно домашние. Это скорее даже не секта, это скорее еще и миссионерское отдел здесь Я бы сказал, образовался. что через это Богу больше Конечно, людей да, приходит, людей это. Поэтому выцерковляется. наругать, вот наскидывать вот таких там умер бомж и новенькие могилки можно сколько хочешь. А разговаривать они не собирались, потому что думали, у отца нет вообще никакого информационного обеспечения. Мы накидаем, а как он ответит? У него там телефона нет. Но вот, слава богу, вы, я, еще кто-то появились, и, в общем-то, это. Поэтому вот очень интересно сейчас выступил Орловский суд, Орловской епархии и епископ, а он потребовал, ну, просит патриарха реорганизацию суда церковного сделать его открытым и состязательным, чтобы те, кто вот обвиняет, и те, кто, значит, защищается, могли разговаривать и, не знаю, вот прямо пишут, что ну, это, если это произойдет, то это, конечно, революция будет, ну, потому что можно будет разговаривать. А то я вот попал, я же в это попал, меня тоже судили до Центрального суда, досудили, да, вот, все приписали, но не ответить, не обсудить, ни каким-то образом доказать, ну, совершенно ничего невозможно, тебе не дают на суде ни сказать, ни объяснить, то есть просто обвинительно идет навал вот этой всякой грязи, которую не защитишься. Поэтому Сейчас, тот, кто утверждает, что это секта, пусть предъявит доказательства. Точно так же, как... Ну, пока доказательств никто не предъявил, только одни голословные какие-то утверждения, одни разговоры только. Ну, самое главное, что секта-то не дает повода, как говорится, человека даже из церкви. Это же часть церкви.
Это немножко измененная часть церкви. Я бы сейчас многие назвал, ну, того же вот Кочетковщина, так называемая, ну вот прямая секта, ее-то уж там точно есть изменения, отличия, но его кто-то, почему-то они живут, они почему-то долго служат. Правда, сейчас вроде в запрет его все-таки отправили. Так что здесь нет, это ругательство, это простой способ человека. Я бы сказал, это очернить. ярлык. Привесить ярлык, а ты потом попробуй его отбоярься от этого ярлыка. Вот и все. А ярлык просто же привесить. Конечно. Можно бездоказательно Конечно. привесить, как в Конечно. этой ситуации. Ну, меня же вон подвесили ярлык, значит, экстрасенс, колдун, там еще что-то вот. И все, они только этим пользуются. Так он же экстрасенс под любым Самое комментарием. И страшное, все, да. самое страшное, да. То, что у нас волхвы завтра придут, это 12 магов, волшебников, колдунов и стали святыми после того, как к Христу сходили. Это никого не касается. А этот вот когда-то чего-то думал. Бать, ну скажите, сейчас вот ситуация, все-таки проясните, многие не знают, и я в том числе, я даже не представляю, что это такое. Что такое церковный суд? Вот я слышал, что батюшки назначили церковный суд, потом его отменили, вот буквально на днях. Вот. Что это такое? Как он проходит? Сколько-то этапов там? Что это такое? Ну, первоначально церковный суд был определен как форма исследования, ну, преступления церковного. То есть в первом своем положении он ничего не решал. Это все его действия были только рекомендательные. А уже епископу представлялось вот это расследование, значит, и он уже принимал решение, да. А в новом положении о церковном суде некоторые, значит, какие-то преступления он вроде уже даже не рекомендательно, а вроде как решает. То есть может что-то, значит, решить и как бы сделать. Но тем не менее преступления, которые к извержению сана и вот таким каноническим, как извержение из церкви, он не может такое сделать. То есть все равно это указ епископа, указ митрополита, там указ патриарха должен быть в конечном итоге или утверждение. Вот. Поэтому в данном случае церковный суд, он стал вуалью для деятельности епископов некоторых. То есть какие суд решил, это не я решал, это там суд какой-то решил. Вот. То есть они как бы не берут на себя ответственность. Они не берут да? на себя ответственность, да. Вот там какой-то суд. И это с их стороны, конечно, хорошо. Во-первых, меньше ему осуждения, что он-то не решал, это суд какой-то решил. А значит, с другой стороны, канонически, вот Кураев только что объяснял, потому что его тоже к церковному суду, там все это. Канонически я тоже с ним согласен. Нет никаких оснований считать этот суд вообще какой-то структурой, решающей судьбу священника. Во-первых, нарушается в суде, как правило, вот это положение о старшинстве. То есть вот я пришел на суд, а там диакон какой-то сидит, иерей какой-то сидит. Вот. Ну, вы кто по званию? Войсковой старшина. Войсковой старшина. Кто ниже вас? Есаул. Вот вы представьте, вы пришли, а там сидят 3-4 есаула, и вас начинают судить. Да он, старшина, себя неправильно ведет, да у него такие... Ну это ж немыслимо. А у нас вот так сделали. Раньше было снятие сана со священника, например, ну вот в той церкви, уже даже в Никоновской, но собиралось 7 епископов, они проводили специальный молебен, они пели специальные, значит, отходные и давали ему свидетельство. Все, мы 7 епископов решили. Сейчас епископат не берет на себя эту ответственность. И суд стал вот такой ширмой, который прикрывает свои... А кто же назначает-то судей этих? Ну, конечно, якобы совет церковный, но все назначает епископ.
Но самое это смешное, вот сейчас некоторые утверждают, вот тот же Сажен, что там суд надо обязательно соблюсти, там действительно надо все эти нормы, да все это сделать, так далее, нам отпихаться надо от Москвы, чтобы они нас не наказали. Ничего подобного. Есть епископ, он может запретить и своим же указом разрешить. Без всякого суда суд не имеет сейчас власти епископской никакой. То есть у епископа власти не передали суду. Поэтому это все такая, опять же, разговоры, игры какие-то. Вот мы отложили, потому что не можем, уж назначили. Это все игрища такие. А почему отложили-то? Ну, отложили, потому что написали письмо, нельзя выехать. Но, конечно, основной посыл надо время, чтобы все успокоились. На мой взгляд, надо отложить, все отодвинуть, всем успокоиться, разобраться, не психовать, не нажимать, потому что тот вариант, который они предлагают, что давай ты подпиши покаяние. Да, покаяние. А в чем покаяться? Вот, нет, они-то так и говорят, давайте что-нибудь составим такое вот нейтральненькое. Ну, есть же каждому в чем-то покаяться. Ну, есть каждому в чем-то покаяться. Но его-то конкретно обвинили. Ты создал секту, ты удерживал людей, ты заставлял, значит, их работать, да у тебя еще помирали. И любое покаяние, да, раскаиваюсь, напиши вот два слова, да, раскаиваюсь, ты перечеркиваешь свои 40 лет твоей деятельности. Они-то, конечно, как он говорит, и все будут в шоколаде, они-то будут в шоколаде, а он все сразу будет перечеркнуто. Поэтому вот эти предложения, они в данном случае нужно время, чтобы созрело, и все созрели и поняли, что одним указом епископа все разрешается, дальше действуй и все решится. Больше ничего, в общем-то, не надо. Ну, а вот с точки зрения закона, вот там же были какие-то обыски, там следственные какие-то действия ведутся следователями. У них-то сейчас вот какие-то есть претензии или пока еще рано об этом говорить? Ну, я так же, как и все, подписал документ о неразглашении следствия. Вот, я только свою могу точку зрения высказать, что закон у нас что дышло. Если захотеть, то можно. Вот. Тем более, что мы видим, что сейчас даже какие-то уже интересные преступления могут выдумать. Психологическое насилие. Там где-то приписали, суд какой-то прошел, психологическое насилие нанес вред психике. Как это установить, вообще непонятно. Но если захотят. Но я надеюсь, вот от того, что я видел в Следственном комитете, что люди вроде разумные. И вся вроде такая, мне и разговор понравился, следователи понравились. И я знаю, что большое количество людей, вот как вы говорите, кого опрашивали, они все-таки послали свои свидетельства, что мы этого не видели, мы это... По крайней мере, если все-таки что-то состоится, то для адвоката есть хорошее, значит, это. Но у нас здесь в епархии с 2008 года эта форма уничтожения практикуется. То есть ее вот таким образом и на отца Амвросия Юрасова применяли, то есть какое-то дело, значит, заводили, на меня применяли, на отца Николая Ларионова применяли. Ну, да. Отец Петр попал. Там. Отец Петр попал. То есть у нас есть некий человек, который близок к этим неким органам. У него папа был следователь вот, московской прокуратуры. И этот человек умеет, как это сорганизовать и как все это начать. То есть уже накатанная схема за 10 лет накатанная. Уже. Ну вот только я знаю 5 или 6 случаев. И здесь. Но, еще раз повторяю, прошла бумага, посмотреть, нет ли экстремистских, как я понимаю, с патриархией. Вот. И здесь все очень было удобно сделать. Вроде как-то там все перекинуло, что с Сергией там что-то происходит, здесь что-то происходит. И я вижу, занимается третий отдел, который экстремистскими занимается. Но экстремизм, насколько я понимаю, экстремизм это переворот власти.
вооруженным путем экстремизм. Или призыв тоже входит в это. Призыв. Да. Но тут где этот призыв-то, я не понимаю. но я увидел здесь вот в лице, в том числе казаков, что очень разумно, все тихо, спокойно, никто никого не обижает, никто никого не нападает, и никто никого никуда не призывает. Абсолютно. Вот. И это уж никак. А, кстати, там-то как раз основные это рассмотрения. Не столько удержание, сколько вот в том числе экстремизм, противостояние власти, там и все такие темы-то там звучат. Ну, я хочу сказать, что наоборот, православие, оно как бы всегда призывало и призывает к тому, что есть власть, и вы должны этой власти служить, какая бы она ни была, но она власть. Ну, выбрали у нас президента, его народ выбрал. Они взяли, интересно, перед тем, как, значит, все началось, вдруг возник ролик старый с разговором отца Ионикия, и такой человек какой-то бешеный его комментирует, где ему задают вопрос, а власть-то у нас что? А он говорит, ну, какую Бог послал, такая и есть. Ну, а что такое? Ролик 14-го, во-первых, года, вопрос стоял в другой тематике, не сегодняшнего дня, и с другим даже президентом. Это же надо видео с 14-го года где-то. Да, а вытащили как современно. Я пошел, поискал. Кстати, это вот хорошая тема, если вы тоже блогеры, понимаете, насколько информационно сейчас вот это все интересно ими оформляется, и в трудных случаях какие силы огромные подключаются. Ну, то есть, вот я только что закончил, вчера выложил ролик, как отца Сергия Романова подставили. Там же какая структурище работала. Там и Ходос, и этот Могучев, масон, значит, все обложили, все от его имени говорили. Его читать заставили. А на самом деле действовали совершенно другие силы. Не, ну если бы мы не прошли эти уроки жизненные, можно было бы поверить, что там действительно все, что говорится на телевидении, все правда. Но когда ты на себе все это дело пережил, это уже по-другому все смотришь на это. Да, здесь вообще и сопоставлять-то нельзя. То, что создавалось на Урале, оно создавалось и под сидельцев, чтобы их семьи кормлять. И это, понятно, огромная структура, которая попекала и могла какое-то влияние, значит, оказать. И, значит, под местных казаков, там, которые видели, как... Ну, в общем-то, очень много коммерсантов, которые действительно хотели, там реально хотели республику создать, у которой свой монарх, и этот монарх может, значит, сначала здесь управлять, а потом, может быть, и все, и так далее. Но ведь здесь-то, я уж извиняюсь, проходной двор. Ну, да. Здесь лечебница, здесь источник одноразовый. Вон ты пришел, попил в моем роднике и ушел. Вот, это ж такой, что может этот родник сделать, каким он экстремизмом может вдруг оказаться и какие у него силы. Нет, я понимаю, батюшки есть силы, ну вот вы его любите, я его люблю, мы, может быть, тоже могли бы, но он-то никогда к этому не призывал, не стремился, да. И никогда, значит, никаких намеков не давал, что вы там где-то сопротивляетесь. 40 лет каждое воскресенье специальный молебен о власти на многое лето проводить. Вы найдите хоть одного священника еще в стране. Вот это там мы выставили, вот он многое лето поет. Это что? Это вот сейчас в этот случай для этого события сделано. Он каждое воскресенье 40 лет это делает. Потому что он считает, что как раз наша молитва, вот наше вот такое состояние молитвенное, и есть главная основа государства и церкви. Ну да. Спасибо, отец Михаил, за Благодарю, такую вас беседу. Спасибо большое, потому что много вопросов. Люди верят тому, что написано на заборах, по-русски говоря. Ну, слава богу, не все. Все-таки я вижу, что основная масса людей оказалась разумная, ну большая масса. Мы же не можем отвечать за все основное. Но у меня большинство тех, кто приходит комментировать и еще рассказывать и так далее, они все-таки за
то, что да, вот, неправильное поведение. Ну, будем молиться, чтобы все разрешилось с Божьей помощью. Спасибо большое. Выключай.